В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Ленские врачи борются за здоровье 8-летнего мальчика, которого покусала стая собак. Следователи проводят проверку. Ситуация с корью в Якутии стабилизирована. Болезнь перенесли 73 человека. Завтра в Якутске простятся с оперной дивой Надеждой Шепелевой. Жители Табаге смогут зарегистрировать свои участки. Ранее на них имелись ограничения прав. Дневник покорителей холода. Российские блогеры продолжают себя проверять в условиях 50-градусных морозов. И дайджест событий Алданского района в обзоре наших коллег. Врачи оценивают состояние 8-летнего ребенка, которого в Ленске покусали собаки, как тяжелое. Как сообщают в Министерстве здравоохранения Якутии, в больнице мальчик в полном объеме получает необходимые диагностические и лечебные мероприятия. Напомним, сегодня свора бродячих собак напала на ребенка, когда он возвращался со школы. Это кадры с места происшествия. По словам свидетелей, в стае было не менее 10 собак. Отбил от животных школьника мимо проезжавший мужчина. Он же доставил его в больницу с многочисленными ранами на лице, голове, руках и ногах. Покусали собаки на улице Чернышевского. Там их целая свора. 8 лет, 2011 года рождения. Прошу принять меры, чтобы собак как-то убрали. Сильно травмированы, да? Да, сейчас идет операция. Не знаю, что будет даже в дальнейшем. Со школы домой шел. Обычно забираем сами, а тут пошел один. Сегодня в 14:00 поступило сообщение на дежурную часть из приемного покоя, что поступил мальчик с множественными укусами головы. И его данные, в принципе, не могли установить. По обрывкам дневника нашли фамилию, обзвонила школу, уточнила, вызвала маму, потому что нужна была срочная операция. Полиция пишет в администрацию, есть... Администрация как заключила вроде бы договор о том, чтобы они стерилизовали собак, но это вообще не мера. У нас очень большое количество укусов, очень большое количество. И вот даже такие трагические, когда большое количество собак накидывается на детей. И надо как-то всем вместе организоваться, чтобы принять какие-то меры. Отметим, с 1 января этого года в силу вступил новый закон, запрещающий эвтаназию животных, в том числе по медицинским показаниям. То есть теперь даже больные животные усыпить нельзя. Содержать же беспризорных собак в Ленске негде. Холодный питомник с 9 клетками просто не вместит более сотни собак, разгуливающих по городу. А желающих заниматься отловом и содержанием собак в городе нет. Тем временем Следственным комитетом проводится процессуальная проверка по признакам состава преступления, предусмотренного частью 1 статьи 293 «Халатность» по сообщению о нападении стаи безнадзорных собак на школьника. Сообщение о нападении животных поступило в следственный отдел днем 20 января. На место происшествия выезжала следственная оперативная группа во главе с руководителем следственного отдела по Ленскому району Следственного комитета России по Якутии Эдуардом Шаболовым. Установлено, что жертвой нападения стал 8-летний мальчик, который следовал из школы домой после уроков. В настоящее время мальчик находится в палате интенсивной терапии в тяжелом состоянии. В рамках процессуальной проверки следователи установят все обстоятельства произошедшего и дадут процессуальную оценку действию либо бездействию должностных лиц муниципального образования город Ленск, отвечающих за мероприятия по регулированию численности безнадзорных животных. По результатам проверки будет принято процессуальное решение. К другим событиям. Ситуация с корью в Якутске стабилизировали. Противоэпидемические мероприятия продолжаются. Об этом сообщил представитель Роспотребнадзора Георгий Игнатьев. Общее количество заболевших в Якутске корью – 73 человека. Рост за неделю – 2 больных. В регион дополнительно поступило 10 тысяч доз коревой вакцины. Привито более 16 тысяч человек. В Якутске завтра пройдет прощание с оперной певицей и педагогом Надеждой Шепелевой. Гражданская панихида начнется в 10 часов в Театре оперы и балета. Супруга народного писателя Якутии Дмитрия Кононовича Сорона Амалона ушла из жизни на 97-м году. О предназначении певицы и музы великого сына якутского народа в материале Туяры Филипповой.
Звучная и драматическая сопрано, пленительная красота и десятки созданных ее образов в знаменитых оперных постановках запомнились и полюбились якутскому зрителю того времени. Концертная, затем общественная и преподавательская деятельность. Таланты искали в глубинках Якутии. Так однажды на прослушивание к Шепелевой попала Мария Николаева, будущая народная артистка Якутии. Когда я зашла в музыкальное училище, директор Барахсанов, он говорит: ой, издалека приехала, но опоздала. Мы уже, говорит, прием закончили. Я чуть не расплакалась и говорю: а мне Надежда Семеновна сказала: поезжайте, они вас примут. Он говорит: надо было сказать. И он сразу из ящика стола вытащил список, там, кого она набрала. И так, что я поступила. Так что она мне дала светлый путь, вот, в мое любимое искусство. Многим ныне известным артистам, работая в должности заместителя министра культуры, прославленная певица дала путевку в мир искусства. Далекий 80-й год она повезла нас в далекую Башкирию, группу молодых выпускников музыкального училища для поступления в кафедру сольного пения в Уфимский институт искусств. В 1985 году, когда мы стали солистами оперы, она всегда следила за нами, и нашими успехами, за нашей работой там. Непрерывное музыкальное образование, 123 детских музыкальных школ, открытых в те годы по всей республике, тоже заслуга Надежды Шепелевой. А ее мечта создания консерватории в Якутии отчасти тоже воплотилась в жизнь. Роль Надежды Семеновны с именитым мужем Соронаном Алланом – это идея создания высшей школы музыки как высшее музыкальное образование. Но все же главную роль в ее жизни судьба предназначила быть женой и музой великого сына якутского народа Дмитрия Кононовича Сивцева Сорона-Моллона. Нас соединила Адамхо. Вот с чего начался наш роман. Он в меня влюбился по уши. 4 года я ему отказывала. И 4 года я терзала его сердце. И он страдал. Невозможно. Я почувствовала всю красоту его души. Человек, который может класть на плаху класть голову во имя своего народа. Это был очень такой счастливый и очень успешный и триумфальный синтез, я считаю. Содружество, любовь, общая семья. Это, конечно, мы, дети, счастливы тем, что мы прожили рядом с такими выдающимися людьми. Предназначение человека в этой жизни – реализация талантов и способностей. А для женщины это еще и помогать своему мужчине реализовать это предназначение. И в том, и в другом Надежда Шепелева, несомненно, была счастлива. Сейчас новость, которая приходит по лентам информагентства со ссылкой «Срочно». Владимир Путин предложил освободить Юрия Чайку от должности генерального прокурора России. Вместо него президент внес в Совет Федерации кандидатуру заместителя главы Следственного комитета Игоря Краснова на пост руководителя Генпрокуратуры. А сейчас небольшой блок рекламы, и смотрите далее на телеканале «Якутия-24». Промышленность, здравоохранение и сельское хозяйство Исен-Николаев сегодня работает в Нюрнгринском районе. Жители Табаги смогут зарегистрировать свои участки. Ранее на них имелись ограничения прав. Дневник покорителей холода. Российские блогеры продолжают себя проверять в условиях 50-градусных морозов. И дайджест событий Алданского района в обзоре наших коллег. В эфире Якутия-24 мы продолжаем наш выпуск.
В Нерюнгринском районе сегодня работает большая делегация правительства Якутии во главе с Айсеном Николаевым. В течение 2 дней руководство республики проведет ряд совещаний, посетит промышленные и социальные объекты, ознакомится с итогами и планами работы предприятий и организаций. О первом дне работы главы в Южной Якутии рассказывает Екатерина Павлова. Первым пунктом визита главы республики стало посещение горно-обогатительного комплекса «Инанглинский», приоритетного проекта развития Дальнего Востока России. Были оценены строительные работы фабрики «Инанглинская-2», проектная мощность которой 12 миллионов тонн угля в год. На сегодняшний день у нас из общего объема металлоконструкции 3000 тонн смонтировано 1700. Фабрику монтируем совместно с китайскими коллегами. Запуск шахты, а также сдача объектов в первой очереди фабрики запланированы на 9 мая 2020 года. В столице Южной Якутии глава республики с рабочей группой посетили детскую поликлинику, где осмотрели ремонт внутреннего помещения и облицовки фасада здания. Кроме капитального ремонта, в рамках реализации плана мероприятий социального развития центров экономического роста республики в поликлинике предусмотрена замена старого медицинского оборудования и приобретение новых диагностических аппаратов. После этого делегация направилась на объекты Амулинского водозабора, где был рассмотрен план хода реконструкции систем водоснабжения и водоотведения на 2020 год. Следующим пунктом работы главы республики в Нерюнгринский район стал визит в село Йенгра. Здесь состоялся осмотр звероводческой фермы МУП «Золотинка». В 2018 году предприятие получило новый этап развития. Было проделано много работы, результатом чего стало строительство шед деревянных конструкций с навесом, под которыми установлены металлические клетки с породистыми лисами. Открыта новая кормовая кухня, которая позволит получать высококлассную продукцию, отвечающую международным стандартам. Сегодня состоялось подписание 4-стороннего соглашения Министерства сельского хозяйства Республики, Нерюнгринского района, муниципального унитарного предприятия «Золотинка» и звероплемзавода «Саватьево» об устойчивом развитии отечественной отрасли соболеводства и увеличении объемов производства шкурок соболей клеточного разведения на территории Нерюнгринского района. В этнокультурном центре Эян села Йенгра прошло чествование 80-летней коренной жительницы, старожилы Ольги Семеновой. Ольга Гавриловна – это один из тех людей, которые на самом деле являются гордостью республики, которые всю свою жизнь посвятили работе в традиционных отраслях нашего сельского хозяйства, в оленеводстве. Самое главное, что большинство ее детей, родных продолжает традиции оленеводства. Это очень важно, это вселяет в нас уверенность, что эта отрасль оленеводства, оно здесь, в Нерюнгринском районе, в Йенгре, всегда будет и будет развиваться. В селе Йенгра Айсен Николаев осмотрел ветхий расселяемый дом и пообщался с его жителями, которые озвучили свои наболевшие просьбы. Я не хочу покидать это село. Мы с мамой здесь живем, я воспитываю в детском саду детей. И я хочу вас от всех жителей села Йенгра попросить взять под свой жесткий контроль эту проблему, программу строительства жилья села Йенгра. Помимо этого, глава республики навестил в селе Йенгра многодетную семью Юдинцевых. Программа визита Айсена Николаева сегодня продолжится совещанием о ходе исполнения поручений главы республики по Нерюнгринскому району и встречи с предпринимателями в бизнес-инкубаторе. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Жители села Старая Табага, где планируется строительство автомобильного моста через реку Лена, получили возможность провести регистрацию своих земельных участков. Ранее на них имелись ограничения прав использования земель в соответствии с проектом трассировки выезда. Напомню, что мост пройдет от села Старая Табага до села Хаптагай Мегино-Кангаласского района. Как сообщили в правительстве Якутии, земли обоих поселений входят в зону с особыми условиями использования территорий. Из-за этого жители не могут вести какие-либо работы на участках. Поэтому власти приняли решение об изменении трассировки автодороги, исключающей изъятие земли. В Якутске состоялись общественные слушания по перспективам развития приемных семей в республике. Сегодня в Якутии проживает более 500 детей, лишенных родительской любви и ласки. При этом более 100 человек в регионе готовы хоть завтра стать приемными родителями. Но с какими проблемами они сталкиваются, когда только начинают оформлять документы на ребенка и потом, когда ребенок уже появляется в семье? Узнаем в материале Ульяны Шагиной.
Корниловы – одна из первых приемных семей в столице. Пелагея и Михаил, имея 4 родных детей, приняли решение взять под опеку еще 12 из разных детских домов. Все возникающие в семье проблемы они стараются решать вместе. Трудности в любых семьях есть. Но вот в приемных семьях они более глубокие. Но здесь нужно родителям, более обширно знать психологию детей. Для этого мы были готовы, учились, прошли школу приемных родителей и сами как-то морально были готовы. Органы опеки – одни из главных, кто в любой момент готов прийти на помощь для разрешения различных возникающих проблем. Но и они признаются, что порой бывает очень сложно. У нас дети с психологическими проблемами, психическими, психологическими. Да? Не все так гладко бывает при воспитании таких детей. И да, у нас встречаются тогда такие факторы, то, что опекун и опекаемый, скажем, не подошли друг к другу, не нашли общий язык. В Центре помощи «Берегиня» с 2009 года в семьи ушли более 200 детей. В основном это малыши. Более старших обычно забирают в приемные семьи. И здесь, конечно же, немаловажную роль играют школы приемных родителей. Детей просто так в семьи не отдают. То есть гражданин должен пройти определенную подготовку в школе приемных родителей, обучиться и получить свидетельство установленного образца. Ольга Тимофеева стала приемной мамой более 2 лет назад. 5 братьев и сестер Корякиных она установила из Уснерского детского дома. Сейчас ведет активную работу, чтобы помочь родителям детей вернуть своих кровинок. Этой сложной работе в стране уделяется минимум внимания. А ведь это так важно, когда родители изъявляют желание встать на путь истинный. У меня свой проект по возврату в кровную семью. Я работаю с родителями кровными. Мы их, скажем, реабилитировали. Они на сегодня у себя восстановили свой дом. Они работают. Держим связь, конечно, и по телефону, и по WhatsApp. И они должны уже в этом году выйти на восстановление родительских прав. Сложностей на пути приемного родительства встречается немало. Но, несмотря на это, радует статистика. Ведь за последние 10 лет количество сирот в детских домах уменьшилось вдвое, а приемных родителей, соответственно, стало значительно больше. Ульяна Шагина, Григорий Николаев, Якутск. Год памяти и славы открыли в Ленске торжественным концертом. В зале Центра досуга и народного творчества выступили коллективы города. Постановки, иллюстрирующие тяжелые годы Великой Отечественной войны, хореографические номера, выступления ансамблей и песни в сольном исполнении. Все на военную тематику. Номера сопровождались бурными аплодисментами. Первая ласточка к 75-летию Великой Победы. Впереди ленчан ждет множество мероприятий, приуроченных к Году памяти и славы. Это различные конкурсы, фестивали, самое масштабное празднование в День Победы 9 мая. Практически весь май будет задействован вот этими мероприятиями, посвященными Великой Победе, Великой Отечественной войне, именно юбилею Победы. Мероприятия все разного характера. Это и в школе также будут проводиться мероприятия, встречи, уроки мужества в школах, да, именно со старшеклассниками, с работой с нашей молодежью. Там же будут проводиться мероприятия совместно с Советом ветеранов, которые также будут приурочены к юбилею Победы. Ну и 9 мая будет очень большой такой уличный концерт, театрализованный концерт. В Якутии испытания холодом продолжают проходить туристы, участники проекта «Покорители холода». Напомню, что в Верхоянск и Аймикон отправились российские блогеры за поиском самой холодной точки. Предлагаем вашему вниманию очередной видеодневник. Всеобщими усилиями за 4 дня мы доделали это. Вот он наш иглу. Даже флаг повесили. Итак, мы построили иглу, и сейчас будем в нем
Ночевать. На улице минус 98, а у нас с тобой только 2 свечки. Реально, а ты чистый бомжара. Ладно, да. Мы уже скоро уезжаем. Нам осталось всего 2 ночи тут переночевать в палатке вот в этой, и все, домой. Ну что, жить будем сегодня тут? Конечно, где же еще? Я что-то сомневаюсь в этом. Сенсей, оказывается, он у нас еще и член географического общества. Заслуженный путешественник России. Сенсей Ионыч. Так и живем. Нас выгнали из палатки, теперь живем в снегу. Это все сенсей, мучитель наш. Хотя наш проект называется «Покорители холода. Глобальный челлендж», на самом деле это проект и возможности, туристическое путешествие уникальное к истокам, потому что настоящие покорители холода — это, конечно, те, кто здесь живут, якуты, ивены, которые не просто выживают, они здесь живут, они здесь пасут оленей, они здесь живут полноценной жизнью, и чуть-чуть приобщаясь к ней, когда ты понимаешь, как это сложно, как сложно запрячь оленя, как сложно заставить его бежать, а потом как сложно остановить, вот тогда ты и понимаешь, наверное, вот ценность того, что имеешь ты. Наверное, в этом самая главная, самая важная миссия нашего проекта. Посадите на коня, посмотрите на меня. Ага. Ага. Вес взят. Подожди. Ага. Это руку крепко. Так. Держу. Палка. Ага. Не, вот так. Вот за это. Вот так держи. А Чтобы не падал. Вот так, равновесие держи. Палка нужна? Опереться. Ага. Понимаешь? Подожди. Подождите. Назад? Может, я не буду палку брать, нет? Может, да? Давайте я не буду, а то... Вперед! Друзья мои, прекрасно, когда на улице минус 50, а у тебя тепло и временами даже жарко. Потому что продумано все. Продумана палатка, продумано утепление, печь, прекрасный спальник из оленьего меха и еще пуховый. В общем, пожалуй, я останусь в Якутии еще на пару недель. Спокойной ночи. Далее эфир нашего телеканала продолжит дайджест событий Алданского района. Я передаю слово моим коллегам.